Hello, children. I'm here to you. Ой, так далеко шел. Весь устал, нес вам подарки. It was such a long distance. I'm tired from carrying all these heavy gifts. Как здорово, что вы меня позвали. Я смог вас тут найти. Thank you so much for calling me. That way I could actually find you. Как вас тут много, и какие вы все красивые! There's so many of you guys here. You all look so nice. Лисички, снежинки, пушинки. Little foxes and snowflakes. Вау, здорово! Ну, oh, great. А теперь, ребятки, подождите-ка. А что это у вас елочка до сих пор не горит? I don't understand. Why is the tree not lit? Надо елочку зажечь. We have to light the tree, right? Yes. Кто знает, как зажечь елочку? Who knows how to light the tree? Молодцы, но с этой елочкой такое не сработает. For this tree, we have to have something special. That won't work. Надо спеть ее любимую песенку. We have to sing her favorite song. Ох. Опа! Сейчас, понял. Парочки придется снять. Давненько не брал в руки гитары, ох, попоем. He hasn't taken a guitar in his hands in a long time. Но Let's see how he does. Ну, хорошо петь. Вы наверняка все знаете эту песенку. You guys all know it, so sing along. И повторяйте за Снегурочкой, она будет танцевать. Follow my dance moves, okay? Уродилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была, зимой и летом стройная, зеленая была. Елочка борьба, мороз снежком укутывала, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывала, смотри, не замерзай. Зайчишка, зайка серенький, под елочкой скакал, порою бог сердитый бог. Зою пробегал, порою волк сердитый волк, рысою пробегал. Теперь она нарядная на праздник нам пришла, и много-много радости детишкам принесла. Поиграйте, движение дружно повторяйте. So follow me, children, now. Come, let's play. Follow the moves the same way. Пошли. Поиграть пошли мы в лес, полный сказочных чудес. Поднимайте ножки вот так. Let's go play in the forest land, a true fairy tale wonderland. Lift your legs. Да сугробом мы шагаем. Ноги выше поднимаем. We walk through very high snow, lifting our legs up as we go. И снежки лепить начнем. Руки снега наберем. Filling our hands up with snow, making snowballs for us to throw. Кинем их вперед руками. Поиграем со зверями. Toss them forward with our hand to play with the animals in their land. А нам теперь согреться нужно.
Потрем свои ладошки дружно. Time to warm up from the cold weather. Let's rub our hands together. А теперь щеки, уши, нос, и не страшен нам мороз. Now our cheeks, ears and nose, to stay warm when the wind blows. Соседу слева мы поможем, его ухо потрем тоже. Let's help our friend on the left, warm their ears with the rest. Ну, помогайте, помогайте. Help them out, help them out. Don't leave them cold. А теперь соседу справа. Now our friends to the right. Молодцы, ребята, браво! Wonderful, all right. Молодцы, ребята, как вы меня хорошо повеселили. А теперь давайте, знаете что, поиграем в игру. Знаете, зимой всегда холодно. You guys did such a great job, you made an old man happy. Now, it's time for another game. You don't want to get, you know how you can get so cold in the winter, right? Зимой холодно. Надо одевать варежки, шапку, валенки, шубу. In the winter it gets so cold, you have to dress warm. You have to put on a hat, gloves, winter boots, and a big coat. Надо ручки прятать. Давайте поиграем в игру «Заморожу». You have to hide your hands. You're going to play a game called freeze. Вытяните вперед свои ручки. Так, put your hands out in front. Волшебным посохом показывать и буду вас морозить. А вы, чтобы не заморозили, убирайте их, когда на вас покажет посох. So Grandfather Frost is going to move his magic staff across, and when he moves it in front of you, you have to pull your hands back so you don't get frozen. Мы пойдем по рядам, вот так вот, потом по второму ряду, по третьему. А когда на вас приходят, вы их убирайте. So he's going to go across every row, so when the staff comes towards you, move your hands back quickly. Готовы? Everyone ready? Yeah? Ручки вперед. That's going to be bad, your hands are going to fall off. Нет. Ручки вперед выставили. Ох, заморожу по первому ряду. Ну, кто-то заморозился? Are you frozen? А вот по третьему ряду побегу, побежали. Ну, вы как ловко прячетесь. Good job hiding them. Еще раз заморозился. Such a great job! Молодцы, ребятишки! Good job!